Здравствуйте, господа. Начинаем сегодняшний вебинар, который называется «Здоровым быть легко. Здоровье без усилий». Доктор Дуйко отвечает на ваши вопросы. Прямая трансляция 10 сентября в 18:00. Я рад вас всех видеть. Вы молодцы, что занимаетесь своим здоровьем. И я надеюсь, что мои рекомендации будут для вас полезны и понятны. Ну что, давайте попробую ответить на ваши вопросы. Хочу все-таки сказать, что я являюсь руководителем и организатором компании «Тибетская формула». Это компания, которая работает с 2007 года, и мы занимаемся производством биологически активных добавок, в том числе биологически активные добавки к пище, которые мы принимаем в виде БАДов, а также биологически активные добавки, которые используют в пищевой промышленности для увеличения сыпучести продуктов, консервации, консервирования, антибиотические продукты и так далее. Мы на рынке Украины очень давно, и нашими потребителями является большое количество компаний, находящихся не только в Украине, а и в других точках мира. И за много лет работы наша компания добилась и хороших результатов, и узнаваемости, и, в общем-то, большое количество людей, которым нравится наша продукция, которые достаточно давно и с радостью ее приобретают. Ну что, давайте я буду отвечать на вопросы. Ирина, здравствуйте, учитель, как избавиться от узла на щитовидной железе? Никого никогда не слушайте. Вот прямо точно говорю вам, что в большинстве своем любые узлы в щитовидной железе связаны с тем, что человеку не хватает йода. Кто угодно можно говорить, это так, это правильно, это неправильно. В случае, если это не злокачественная опухоль, в случае, если узлы не активные, то есть не увеличиваются кардинально, там в геометрической прогрессии очень там, положительная динамика развития, то считаю, что такие узлы можно на 100% убрать или устранить. В случае, если нет большого потребления кальция, особенно витамина, особенно минерала кальция, и нет дополнительного введения кальций D3. Кстати, при узлах кальций D3 не полезен, чтобы вы просто знали. Кстати, что не полезно при узловом зобе? Не полезен витамин Е, не полезен кальций. А вот употребление йода или йод содержащих продуктов полезно. В нашей компании есть препарат, который называется калия-йодид. Высокая дозировка самая. Можно принимать по одной таблетке один раз в день на протяжении 40 дней. Это 100% не сделает хуже вашей щитовидной железе. Никаким образом не послужит и не ухудшит ваше состояние. И, в общем-то, наверняка улучшит ваше состояние. Очень часто люди, они обращают внимание на понимание того, что такое гипофункция и гиперфункция щитовидной железы. Гипофункция — это недостаток йода, гиперфункция — это переизбыток йода. Это абсолютно два разных заболеваний. Гипофункция обычно возникает со смещением гормонов, тиреотропного гормона Т4 и Т3. Очень часто не повышаются антитела тиреотропной пероксидазы и АТТПО. И очень часто это связано как раз с недополучением йода в продуктах питания. Мы, наверное, знаем, существует ряд болезней таких, называется заболевание Хашимото, Базедова болезнь. Второй тип заболеваний — это заболевания, связанные с дисфункцией щитовидной железы и дисфункцией иммунитета. То есть, когда в щитовидной железе поднимается АТТПО, это говорит о том, что есть дисфункция щитовидной железы и ей необходимо дополнительно гормоны. Также хочу сказать, что тироксин и L-тироксин и Проутерокс — это препараты, которые состоят из аминокислот или созданные путем синтеза аминокислот, но фактически являются препаратами, в состав которых входит йод содержащее вещество. Поэтому для щитовидной железы хоть принимаете вы
препараты для щитовидной железы. Хоть принимаете вы гормоны, навредить себе путем введения йода невозможно. Также есть целый ряд исследований, которые утверждают на сегодняшний день, что принятие йода никогда и ни в каком виде не могут привести человека к появлению гиперфункции щитовидной железы. Гиперфункция щитовидной железы является на сегодняшний день очень изученной и фактически является заболеваниями, которые связаны с центральной нервной системой, с нейрогуморальной системой. То есть по-другому это выглядит так: беспокойство, переживания, стрессовые ситуации, неправильная или дисфункция работы гипофиза, иммунной системы могут приводить к появлению гиперфункции щитовидной железы. Применение йод содержащих продуктов в большом количестве могут привести только исключительно к отравлению йодом. В большинстве своем люди, которые имели или получали отравление йодом, не имели проявлений в виде гиперфункции щитовидной железы. Поэтому, когда кто-либо вам будет говорить, не нужно йод дополнительно принимать, хочу вам сказать, что йодом можно только отравиться, а вот получить гиперфункцию щитовидной железы невозможно. Организм наш устроен таким образом, что и распад йода, и выведение йода происходит достаточно быстро, и щитовидная железа, она может реагировать, но никак не накапливать. Естественно, в случае, если у вас гиперфункция щитовидной железы, то в случае, если вы не принимаете йод содержащих продуктов, то, скорее всего, такая дисфункция по уменьшению наличия йода в вашей крови происходить не будет. То есть вам необходимы препараты, антидоты, которые будут связываться с йодом и выводить его из вашего организма. Ну и, насколько я помню, практически единственной формулой, наверное, лечения является оперативное, то есть удаление части щитовидной железы и так далее. Но вернемся все-таки к теме узлового зоба. Я применял на практике несколько препаратов. Это калиоиодид и второй препарат тератозин. Оба препарата зарекомендовали себя великолепно. На протяжении нескольких месяцев человек принимал данные препараты, йод содержащие БАДы, и очень остался довольным, потому что это неоднократно происходило. Очень остался довольным, потому что такие вот проблемы исчезали. Доброго дня, Андрій Андрійович. Періодично болять коліна, їздила на термальні води, коли довго знаходжусь в сидячому положенні, важко стати та йти, хочу подорожувати, чи вилікую я ноги, що треба зробити? Смотрите, на сегодняшний день вы имеете жалобы. Жалобы очень часто отличаются от диагноза. Для того, чтобы понять, что лечить, необходимо четко понимать, чем же вы болеете. Боли в суглобах и боли, в общем-то, вот такого характера, которые у вас происходят, могут являться следствием целого ряда проблем, которые, видимо, могут иметь место быть. Это может быть ожирение или избыточный вес. Это может быть заболевание сахарный диабет. Это может быть даже депрессия. Это может быть миостения. Также это может быть заболевания, связанные с мозговой деятельностью, сердечной деятельностью. Это может быть связано с флебитами, тромбофлебитами, атеросклерозом, артериосклерозом. Это может быть связано с заболеваниями подагры, гонартрозом, заболеваниями позвоночника, заболеваниями, связанными с полинейропатией и даже полинейтропатией. То есть разные заболевания, они могут повлиять на то, что у человека появляются данные симптомы. Поэтому вот так, что мне делать с коленями, я на самом деле не знаю. И в случае, если вы хотите каким-то образом помочь себе, вам необходимо все-таки обратиться, наверное, можно начинать все-таки необходимо с терапевта. То есть приходите к терапевту, говорите жалобы, он назначает вам исследования. Какие назначит исследования? Скорее всего, это будет развернутый анализ крови, после чего посмотреть оксалаты, С-реактивный белок, посмотреть на антистрептолизин, посмотреть на ваш ревмофактор и посмотреть, чем же вы на самом деле болеете. Это может быть артроз,
с изнашиванием там, сустава, это может быть артрит, это воспаление на фоне, допустим, там, климактерического заболевания или на фоне эндокринологического заболевания. Может быть заболевание, связанное с нервными тканями позвоночника, создавать вот такой эффект. Ну, ничем не смогу помочь. Хорошо, если это просто обычная подагра, потому что лечить ее легче всего. В тибетской медицине говорится о том, что в случае, если у человека формируются любые боли в тазобедренных суставах или в коленных суставах, в любых суглобах, там говорят о том, что человеку необходимо начинать избавляться от применения белковой пищи и переходить на диету, в ходе которой количество съедаемых вареных овощей должно быть увеличено. То есть фактически человек должен избавиться от мяса, не принимать его длительный период, а также стоп алкоголь, стоп сладкое, перейти на диету, в которой будут только овощи вареные. То есть это винегрет и с утра и до ночи. Ну, естественно, применение препаратов и исследования крови, в ходе которой необходимо все-таки выяснить, есть ли у вас оксалаты, повышен ли уровень оксалатов. Вообще, очень часто оксалаты являются клиническим диагнозом, постановки диагноза, который называется подагра. Но вы знаете, что сами по себе оксалаты не являются основной проблемой при формировании мочекаменной болезни. Так как сами по себе оксалаты являются частью веществ, которые могут формироваться и выводиться нашим желудочно-кишечным трактом, вы не ослышались, и нашими почками. Оказывается, 40% оксалатов выводится при помощи пищеварительной системы, и 60% выводится при помощи наших почек. В тот момент, когда пищеварительная система не способна выводить и усваивать минералы, то в этот момент нагрузка на усвоение минералов, таких как кальциево-фосфорные соединения, фосфорные соединения, кальциевые соединения, там всевозможные сульфаты, всевозможные соединения солей, они могут откладываться в виде мочекаменных болезней. И это очень частое явление при таком вот синдроме, который называется синдромом раздраженного кишечника. Синдром раздраженного кишечника является очень часто симптомом, который может привести к появлению заболеваний тазобедренного сустава, заболеваний коленного, заболеваний стопы, заболеваний бурсита, заболеваний позвоночника, солевого диатеза, которым, кстати, болеет очень большое количество людей. И это все является как раз следствием и неправильного питания, и переживаний, ну и прежде всего сбоя функциональной деятельности вашего желудочно-кишечного тракта, микробиота кишечника. Именно поэтому я часто говорю, обращайте на это внимание. Если после каждого принятия пищи вы идете по-большому в туалет, это говорит о том, что вам уже пора обратить на это особое внимание и обратить внимание на свой желудочно-кишечный тракт. Обязательно наблюдайте за этим. Вы должны знать, что особое в этом всем действии занимает фермент, который называется пепсин. И такое вещество выделяется нашей поджелудочной железой совместно с амилазой и является как раз тем, что приводит к улучшению функциональной деятельности вашего желудка. Пепсин, трипсин, соляная кислота – это то, что выделяется слизистой оболочкой желудка и поджелудочной железой. И очень часто при синдроме несварения, при синдроме неспецифический язвенный колит, при синдроме раздраженного кишечника как раз пониженное состояние кислотности в верхнем отделе желудка и повышенная кислотность в нижнем отделе желудка, что в дальнейшем приводит к неусвоению, невыделению ферментов, потому что пепсин должен жить грубо и формировать брожение кисломолочных бактерий, и именно нижняя часть желудка отвечает за то, чтобы формировался свой персональный микробиот,
ЖКТ. И это является основной проблемой, которая в дальнейшем формирует целый ряд заболеваний. Я считаю на сегодняшний день такие заболевания, как атеросклероз, заболевания, связанные с сердечно-сосудистой системой, сахарный диабет второго типа, ожирение, гипертоническая болезнь сердца, отчасти процентов на, наверное, 50-60, связаны с тем, что у человека есть синдром раздраженного кишечника. Очень большое количество людей как раз этим страдает. Мочекаменная болезнь, сахарный диабет второго типа, инсулинорезистентность и ряд заболеваний, связанных с сердечной деятельностью. Все это дает в дальнейшем отягощенное состояние, и, скорее всего, дебют начинается с самих заболеваний как раз в том, что появляется вот такое неусвоение пищи. Неусвоение пищи, неусвоение минералов, и дает это минеральное голодание, влияет на работу надпочечников, не происходит формирование минералокортикостероидов, исчезает правильное формирование коллагена, не выделяется и не формируется в организме гиалуроновая кислота и так далее, и так далее, и так далее. Именно поэтому человек, когда худеет очень сильно, его микробиот кишечника уменьшает свое состояние, как бы ухудшая состояние. И в этот момент у человека происходит ухудшение как раз тазобедренных суставов. В большинстве своем очень часто разрушение тазобедренных суставов происходит на фоне стресса, который объединен с голодом или желанием похудеть. И очень часто именно это и является той стартовой, тем стартом самого заболевания, которое в дальнейшем проявляется в виде вот таких тяжелых поражений суставов. Ну и тут такой вопрос, Андрей Андреевич, можно ли как-то помочь? Давайте еще раз на пальцах я скажу вам свои рекомендации. Первая рекомендация. Для восстановления вашего желудочно-кишечного тракта знайте, что вам необходим первое сорбент, второе пепсин и третье лизоцим. Лизоцим — это пробиотик, который вырабатывается слизистой оболочкой вашего желудка, который может привести и помочь вашему желудку прийти в норму. Второе, сорбент. Сорбент может помочь устранить токсические компоненты или соединения, которые находятся в желудке, улучшить его, в общем-то, саму перистальтику. И третье — это пепсин, который, как правило, является более всего страдающим в этом всем. И данный фермент прямо необходим чрезвычайно для людей, у которых есть данные проблемы. Какие проблемы? Если применять пепсин, то мочекаменная болезнь исчезает. Если лечить мочекаменную болезнь какими-либо препаратами, типа канифрона там, или еще чего-либо, то проблема не исчезает. Именно поэтому я и говорю о том, что да, в действительности влияние на желудок может привести больше толку и помочь человеку избавиться от мочекаменной болезни, чем применение там каких-либо препаратов и каких-либо веществ, которые, по идее, как говорит наша традиционная медицина, способны растворять камни или устранять камни, или профилактировать мочекаменную болезнь и так далее и тому подобное. Ну, конечно же, не все только в этом, потому что могут быть заболевания другие, заболевания там формирующейся почечной недостаточности, или нефроз почки, или гидронефроз, или пиелонефрит, или еще что-либо. То есть какое-либо заболевание может приводить к тому, что нарушается клубочковая фильтрационная деятельность нефритов, и за счет этого происходит появление камней. Но в большинстве своем все равно могу сказать, что если бы ЖКТ работал лучше, то это бы помогло разгрузить ваши почки, они бы чувствовали себя намного лучше. Как разгрузить почки? Стоп мясо, стоп алкоголь, стоп острая пища, долгий сон и 3 препарата. Какие препараты? Это сорбент, который называется Силокс по 2 таблетки 3 раза в день. Это лизоцим 1 чайная ложка на стакан воды, или препарат лизоцим экстра по 1 таблетке 3 раза в день. И мой любимый препарат пепсин по 2 таблетки 3 раза в день. В случае, если расстройство не исчезает, то дозировку пепсина можно увеличить.
Ну и увеличить еще калий содержащие препараты. Из калий содержащих препаратов на первое место можно поставить манкулит. Поэтому в случае, если ваши ноги не ходят из-за почек, то вот таким образом вы сможете себе помочь. Ксилокс, манкулит, дальше лизоцим экстра и пепсин. Гинта Рубини. Добрый день. Добрый. Гинта Рубины. Добрый день. С какими препаратами можно подчистить организм от того, что в вакцине алюминий? Нет. В вакцине не алюминий, а соли фосфата алюминия. Они действительно являются адъювантами усвоения вакцины и используются 70 лет для того, чтобы являются теми препаратами, которые могут на время помочь организму усвоить эту вакцину, как бы помогая эту вакцину донести или внедрить в наш организм. Сам по себе препарат, сам по себе фосфат алюминия является солью, которая имеет токсичность, по-моему, 4. То есть она очень токсичная. Но она в такой минимальной форме и в таком маленьком количестве используется в вакцине, что обращать на это внимание не стоит. Поэтому не стоит так переживать или так бояться применения данных солей. Но если у вас произошло все-таки отравление такими фосфатом алюминия, то чем можно убирать? Есть вещество такое, называется диэтилен, диэтилен. Сейчас скажу. Этилен, диамин, тетрауксусная кислота. Этилен, диамин, тетрауксусная кислота. Или по-другому ЕДТА, является уникальным средством, которое может устранять любые токсические отравления соединениями любых металлов и делать это совершенно безопасно для организма. Поэтому в случае, если вы считаете, что у вас организм отравлен или вы обнаруживаете какие-либо проблемы в анализах своей крови, то есть это повышенное содержание каких-нибудь минералов, допустим, висмута, ванадия, алюминия или каких-либо еще, и вы это видите, то применять или свинца, или мышьяка, или чего-либо еще, ртути, то вы можете смело применять препарат ЕМА нашей компании. 1 чайная ложка на стакан воды, 1 стакан 1 раз в день. Является еще и мощнейшим препаратом, который в советское время с успехом применялся при лечении, как реабилитация после радиотерапии, а также при лечении радиоактивной болезни, лучевой болезни. Поэтому применяйте препарат ЕМА. Он не задерживается в организме, никаких следов не оставляет, полностью выводится. И единственная его такая особенность заключается в том, что он способен влиять на соединение металлов или на металлические структуры, токсические структуры металлические, которые могут находиться в крови, и объединяясь с ними, благополучно выводя их из организма при помощи дефекации и даже через мочеполовую систему. Поэтому, пожалуйста. Ирина Смолерчук. Здравствуйте, Андрей Андреевич. У меня парез левой стороны, бедненькая. Плюс дало месяц назад на речь. Лечусь 2 года, ничего не помогает. Не могу ходить и стоять. Мне 62 года, это до конца или можно что-то сделать? Парез у вас, я так предполагаю, на фоне чего? То есть это у вас ишемический инсульт, геморрагический инсульт, это у вас синдром Басса или у вас рассеянный склероз. То есть какой болезнью вы болеете? Для того, чтобы понимать, как вам помогать, необходимо четко понимать, чем же вы болеете. Давайте гипотетически предположу, что у вас инсульт. В случае, если у вас инсульт, это последствия инсульта, которые 2 года вы не можете вылечить, тибетская медицина рекомендует использовать вот этот знаменитый тибетский сбор трав, в который входит ромашка, зверобой, березовые почки и
ромашка, зверобой, березовые почки и бессмертник. О, ромашка, зверобой, березовые почки и бессмертник. Все это берется по 50 грамм, перемалывается в кофемолке, складывается, мешается и после чего принимается так. Заливается в стакан кипяток, после чего берется столовая ложка такой смеси, высыпается сверху в стакан кипятка, накрывается чем-нибудь и до момента, когда оно еще не остыло, вот эта заварка вся, она падает на дно. После чего выпивается. Именно в заваривании очень важный такой вот механизм происходит. Потому что если заваривать таким образом, то тогда эффект лучше, чем если положить в стакан просто эти растения и залить их кипятком. Заваривание вот таким образом лучше и лучше применять вот так. При этом считается, что если инсульт был ишемический, то в такой раствор добавляют еще 1 чайную ложку меда. А в случае, если геморрагический, то мед не добавляют. И принимают это 1 стакан утром и 1 стакан вечером. Считается, что если принимать на протяжении 3-4 месяцев, то у человека происходит заметное улучшение общего физического состояния. И можно сказать, что это как реабилитация после поражения сосудов инсультом. В нашей компании есть несколько препаратов. Один из препаратов называется децепин, второй препарат называется антипорезин. Вот у вас порез, и можно попринимать препарат антипорезин. И ощущение боли можно попринимать препарат децепин. И тот препарат, неважно какая форма инсульта и неважно от чего у вас появляется порез, принимайте один и другой препарат, на протяжении года они очень эффективны и очень хорошо себя зарекомендовали практически при всех заболеваниях, которые связаны с центральной нервной системой. И я верю, что это можно вылечить. Людмила Діка. Доброго дня, в мене гонартроз колінних суглобів, мені 69 років. Я роблю зарядки, масаж, але відчуваю, що якийсь ключик, що зможе вирішити цю проблему. Так і є. Ключик этот заключается в том, из чего состоит сустав. Наш сустав, он обычно состоит из коллагена, гиалуроновой кислоты и синовиальной жидкости. И первое, второе, третье, оно определенным образом формируется в нашем организме. Каким образом? Из белков формируется коллаген. Это происходит в нижней части вашего желудка, когда пепсин и трипсин влияют на белки, расщепляя их до коллагена, который в дальнейшем из которого в дальнейшем формируется как раз вот тот коллаген, из которого состоит сустав. Второе, гиалуроновая кислота. Покрыт сустав внутри гиалуроновой кислотой, которая формируется другим органом, который называется кора надпочечников. И происходит это следующим образом. Это происходит за счет гормонов половых, обычно эстрадиола, прогестерона, у мужчин тестостерона. И половые гормоны выделяют гиалуроновую кислоту. Когда у вас начинает хрустеть сустав, это говорит о том, что не хватает гиалуроновой кислоты. Также ее не хватает, потому что для ее формирования необходимы еще и минералокортикостероиды, еще необходима активная работа ваших надпочечников. То есть не только чтобы они адреналин или норадреналин вырабатывали, а чтобы они вырабатывали всеми ненавидящие кортизон, который на самом деле становится гидрокортизоном, и кортизол, который в дальнейшем становится гидрокортизоном, и который лечит ваши суставы, поэтому не стоит так прямо его искренне ненавидеть. И в вашем случае я могу сказать, что скорее всего то, что вы не можете восстановить ваш сустав, это связано скорее всего с тем, что у вас не усваивается белковая пища. Она не усваивается у вас в желудке. Это происходит очень часто. Это является явлением очень широко распространенным. В возрасте старше 55-60 лет очень часто развиваются именно такие заболевания. Я думаю, что у женщин развивается причем более активно, чем у мужчин.
Так как женщины очень озабочены внешним видом, в зрелом возрасте думают о переизбытке веса и очень часто ограничивают себя в питании и стараются. И также некоторые женщины реагируют на стресс в виде того, что отказываются от питания. Также неусвоение белков — это естественный ход событий, потому что падение формирования гормонов приводит к падению усвоения белков. На самом деле на сегодняшний день уже понятен сам механизм. Этот механизм считается регулируемым и связан с усвоением и дополнительным введением L-аргинина. Я считаю, что да, в действительности применение пепсина и применение L-аргинина и цистина. Один — это фермент пепсин. Применять его необходимо следующей дозировки: 2 таблетки 3 раза в день. Применение L-аргинина 1 или 2 чайные ложки на стакан воды 2 раза в день. И цистина тоже 1 чайная ложка 1 раз в день. А также коллагена в таблетках по 2 таблетки 2 раза в день. А еще лучше смазывание сустава гиалуроновой кислотой. Таким очень концентрированной мазью гиалуроновой кислоты можно, кстати, заказать через операторов. Потребление внутрь гиалуроновой кислоты тоже может очень заметно улучшить ваше состояние. Вообще, если нет денег, купите себе пепсин и принимайте его. И второе, аргинин тоже можно в спортпитании купить. И мой совет, который я когда-то давал, это совет по употреблению коллагена. Коллаген — это вещество, которое, попадая в наш организм, расщепляется, после чего вновь наш организм формирует коллаген из таких же монокислот, из таких же... Коллаген является белком, этот белок, из него делается ряд аминокислот. Организм собирает эти аминокислоты в коллаген и формирует в дальнейшем доставку этого коллагена. Для того, чтобы этого произошло, можно облегчить состояние нашего организма и принимать коллаген. Где коллаген находится и где в самом большом количестве, как его принимать? Самый простой способ — это применение коллагена в виде желатина. Морской коллаген — это медузы. На сегодняшний день считается, что разделились люди, исследователи этой идеи, говорят, что в коллагене, который делается из медуз, есть определенные токсические вещества, которые могут негативно влиять на центральную нервную систему и стимулировать появление психических заболеваний, а также блокировать выделение L-холина, который влияет в дальнейшем на формирование памяти и вообще на этот общий компонент. Поэтому я все-таки за то, чтобы потреблять коллагены такие нормальные. Коллагены, кстати, очень тормозят старение, и в геронтологии коллаген очень широко используется как общий препарат, замедляющий старение. Мы тоже изготавливаем коллаген в таблетированной форме, не в капсулах, прям в таблетках. Он очень хорошего качества, он действительно улучшает работу ЖКТ. Принимайте вместе с пепсином. Ну и про желатин тоже скажу. Как использовать желатин и может ли он помочь, если нет заболевания реактивно развивающегося, если динамика, в общем-то, такая терпит еще какое-то время, можно попробовать попринимать желатин. Желатин принимается так. 1 столовая ложка желатина заливается кипятком. Я хочу вам сказать в этот момент такие слова. Желатин, он не должен стать желатином и иметь качество желатина. Поэтому его заливать теплой водой для того, чтобы он превратился в жевальную конфетку, не нужно. Вам необходимо просто сделать или залить его горячей водой. Зачем? Горячая вода не формирует белок желатина таким, чтобы он был тянущимся, как гиалуроновая камедь. А если его залить горячей водой, он на 100% растворяется в этой горячей воде. Вот в таком виде, растворенным в горячей воде, не желеобразным, его и необходимо принимать небольшими глотками, не за один раз, по чуть-чуть. Выпивается на протяжении 1 часа такая вот желатиновая вода.
После чего это делается на протяжении 10 дней, потом 3-4 дня перерыв, и можно курс еще повторить. Эффект хороший. Я видел таких людей, у которых существенно улучшалось состояние подвижности суставов, включая коленные, тазобедренные и все остальные. Опять-таки, в случае, если у вас алкоголь, в случае, если у вас там, активность физическая очень повышенная, в случае, если у вас много острой пищи, в случае, если у вас синдром раздраженного кишечника, начинайте с диеты, убирайте сладкое, алкоголь, убирайте мясную пищу по возможности, пейте вот этот желатин, делайте медовые массажи на местах, где у вас болит, потому что это тоже помогает. И дай бог, чтобы было лучше. Ключик есть, это ваш желудок. Лариса Хлыстал. Здравствуйте, Андрей Андреевич. У мужа кисты под коленями, выраженные шишки. Это называется киста Бейкера. Подскажите правильное лечение. Мазь диклофенак и массаж не помогли и не должны помочь. Ни то, ни другое. Должны помочь препараты, которые связаны с восстановлением хрящей или хрящевой ткани, и устранить это воспаление. Это одновременно заболевание и воспаление суставной сумки, и заболевание сосудов. Поэтому необходимо лечить вот таким образом. Какой врач вам должен помочь? Невролог. Идите к неврологу, невролог, скорее всего, назначит вам очень несложные инъекции. Что необходимо делать? Для того, чтобы это сошло, необходимо принимать нестероидные противовоспалительные препараты, а также смазывать мазями нестероидными, какими-либо мазями диклофенак, они тоже нестероидные, кстати. Ну, такого лечения не произойдет, потому что необходимо прежде всего снижать, необходимо прежде всего перорально принимать, а мази не помогут. Надо нестероидные препараты, после чего посмотреть, может быть, там есть определенные терапии, это ультразвуковая терапия, это применение сосудистых препаратов, возможно, есть какие-то заболевания еще дополнительно. Самый простой, конечно, способ — это иссечение кисты Бейкера. Есть лечение лазером, есть ультразвуком, есть целый ряд. Абляция ультразвуковая, абляция лазерная. О, не там открыл. Что это? Добрий день, Андрій Андрійович. Моя дочка Лена має поганий зір. -8, -2. Кажуть, не розвився хресталик. Ліниве око. Пропонують операцію. Питання, можна ризикувати? Не буде гірше? Ні, не буде гірше. Можна використатись такою операцією. Я думаю, що це може дати їй дуже гарний зір і восстанавливать їй зрение. В моей компании есть препарат Отофит. Попробуйте его попринимать. И кверцетин. Попробуйте два препарата. Есть еще капли такие. Называются тоже они как-то фитокулис. Вот можно каплями этими попробовать восстанавливать. Нет, не вижу ничего плохого, что ухудшит ее зрение. Смело можете это делать. Єлена Смальченко. Шановний пане Андрію, дякую вам за вашу безцінну працю і знання. Дуже приємно. Якщо можна сказати, чим можна допомогти онучці. Ніс постійно закладено, погана кардіограма, алергія, перегородка крива. Буду вдячна. Смотрите, то, что у нее нос заложен, это скорее всего у нее связано с аллергией. И это и называется аллергический ринит. И это неспроста, потому что в Украине драма и трагедия, которая связана с тем, что бесконтрольно растет на сегодняшний день амброзия. Причем растет она в агрессивной форме. И я, когда езжу за рулем или езжу на машине где-либо, обращаю внимание на целые поля и леса этой амброзии. То есть ее так много, как никогда много не было. А ее цветение как раз это начало мая и аж до поздней
до позднего октября, позднего желтня. И, конечно, ее прямо самый такой агрессивный период — это период осени, потому что она в самом цвету и она абсолютно агрессивная. Что нужно знать и чем можно победить аллергию? Аллергию можно победить вот чем. Когда у человека появляется аллергия, то реакция на аллергию, как правило, это повышение кислотности ЖКТ. И в случае, если кислотность не повышается, то аллергия очень активная. То есть человек страдает от аллергии. И что нужно знать? А вот если начать повышать кислотность, чем? Кислотность можно повысить обычной поваренной содой, если ее смешать с обычной содой. Каким образом? На 1 литр воды 1 чайная ложка соды, 1 столовая ложка соли. Давайте на 2 литра воды. И по 1 стакану вот такой водички принимать 1 раз в день на протяжении хотя бы 20 дней. Это совершенно безопасно. Это совершенно безопасно, можно не бояться, это совершенно безопасно, ни на что плохого, ничего плохого не сделает и никак негативно не повлияет. Но опять-таки при заболеваниях аллергии очень часто снижается кальций. Именно поэтому я часто говорю, что у вас будут проблемы, связанные с сердцем. Почему? Кальций является электролитом для нашего сердца, является веществом, за счет которого происходит сокращение сердца. И любые нарушения этого сокращения, особенно у ребенка, особенно при аллергии, как раз могут быть связаны с недостаточностью кальция. Поэтому не торопитесь лечить детям сердце, а поторопитесь давать детям кальций. Мы, как ни странно, живем в такой период времени, живем на таком участке, наверное, нашей планеты, где есть в действительности недостаточность как кальция в рационе питания. Многие дети отказываются от молока, не принимают молоко. Кстати, в молоке свежем очень большое количество железа. И когда у человека прямо очень большое желание пить молоко, то это говорит о том, что не кальция не хватает, железа не хватает. Почему говорят, молоко пить плохо? Молоко пить плохо для тех людей, у кого нет пепсина. Потому что молоко без пепсина становится мусором для нашего ЖКТ. Поэтому в случае, если вы пьете молоко и у вас после этого дизентерия, это говорит о том, что вам срочно нужно пепсин принимать. Прямо обязательно, это проверка номер 1. В случае, если все хорошо, то значит все хорошо. Итак, кальций жидкий. Давайте 1 чайную ложку. В нашей компании продается с малиновым вкусом. Давайте 1 чайную ложку, запивая водичкой, лучше в утреннее время. И давайте ей вот такую воду, давайте ей 1 чайная ложка соли, 1 столовая ложка соды на 2 литра воды. Взбалтывайте, пусть на протяжении дня выпивает 1 стакан, на протяжении 20, можно месяца. Это все совершенно безопасно. Очень хорошо еще дополнительно соленую пищу, немножко больше ей соли необходимо, потому что ее проблема как бы основная — это недостаточность хлоридов. Но это все можно заменить самой обычной водой, любой сульфатной водой. То есть это может быть миргородская соленая вода, это может быть любая вода с сульфатами. Смотрите, сульфаты принимают в случае, если есть аллергии, а карбонаты ухудшают состояние при аллергии. Поэтому, когда вы поедете куда-нибудь пить воду, и вам будут говорить, вам какая вода необходима. Если у человека аллергия, то такому человеку необходимо принимать сульфатную воду. А в случае, если аллергии нет, а есть ожирение, то лучше карбонатную. А нос чем закапывать? Вот еще, нос чем закапывать. Есть великолепные препараты от аллергии. Вообще не торопитесь закапывать нос. Возьмите мой препарат лизоцим спрей для носа и побрызгайте этим препаратом. А на день ставьте ватку в левую ноздрю и в правую, чтобы с ваткой ходила хотя бы по 2 часа. Кстати, у нас в аптеках очень часто сейчас продаются специальные японские фильтры. Эти фильтры называются фильтры для носа от профилактика, вернее, аллергических заболеваний.
Вот если ставить эти фильтра, то нос перестает вот так страдать, потому что не получает эти фильтра, они фильтруют воздух и задерживают как раз аллергены, которые приводят к тому, что ребенок так страдает. Не торопитесь использовать любые капли, в которых есть ментол. Ментол дополнительно раздражает слизистую оболочку и делает фактически человека зависимым от этих капель. Поэтому старайтесь выбирать капли, в которых нет ментола и эвкалипта. Принимайте мои капли для носа, которые называются, знаете, есть капли, они называются у меня как раз от аллергии в носу. Они у меня трангиновые, называются трангиновые. Можете обратиться к любому из операторов, их номера телефона указаны вот здесь сейчас, и приобрести для ребенка капли от аллергии и воспаления носоглотки, которые называются трангиновые. По поводу искривления носоглотки, перегородки, не нужно до 15-16 лет обращать на это внимание. Лицо ребенка, оно увеличивается на протяжении жизни, и, в общем-то, в случае, если нет никаких патологий прямо ярко выраженных, то в случае, если это не мешает, то это может быть являться элементом нормы. Поэтому не торопитесь с этим. Очень много людей есть, у которых есть проблемы перегородок, и это в большинстве своем никак и никаким образом не влияет на человека, потому что сами носовые пазухи достаточно, проходимость воздуха через них достаточно высокая, с возрастом это еще больше увеличивается и не является прям серьезной патологией, которая требует там оперативного влияния. Іра Чирик. Доброго дня, Андрій. Андрій вже кілька років лікуємо дочку. У неї високі пролактини, практично немає позитивного результату. Можливо, щось порадити. Дуже вам дякую. Конечно. Конечно, я с удовольствием вам это расскажу. Очень часто пролактин является следствием, как ни странно, длительно длящейся тревожности. Длительно длящаяся тревожность. И это проявляется в виде... Как это проявляется? Бессонница. Смотрите, тревожность. Что это такое? Тревожность, как правило, связана с отсутствием дофамина в рецепторах мезолимбических мостов. И такому человеку необходим дофамин. Если дофамин и не вырабатывается по каким-то признакам, к чему это приводит? Бессонница. При этом, если давать препараты седативные или препараты, которые стимулируют сон, состояние будет ухудшаться. Это вообще очень частое явление. Я очень часто вижу людей, которые говорят, у меня есть нарушение сна, я не сплю там год, 2, 3 года не сплю и так далее. И человеку говорят, что вы принимаете? Ну, это же у меня основная проблема, поэтому я принимаю, и начинается там кветиапин. Кветиапин имеет яркий седативный, яркий такой соннический эффект и не лечит заболевания тревожности и депрессии. И человеку говоришь, вам необходимо, наоборот, препараты, которые могут быть антидепрессантами, не успокаивающими, и препараты, которые могут стимулировать, допустим, ваш мозг для того, чтобы он чувствовал себя лучше. А что это за препараты? Это флуоксетин могут быть препараты, знаете, какие-нибудь бринталикс. Что необходимо делать? Сейчас я расскажу. Первое. Вы должны знать, что это, скорее всего, происходит на фоне, скорее всего, ее нервного состояния. Посмотреть или поспрашивать у нее, есть ли у нее беспокойство. Во время этого есть ли у нее сонливость, есть ли у нее состояние депрессии, болеет ли она тревожностью. Но я могу сказать, что процентов на 90 она страдает тревожным синдромом. Что такое тревожный синдром и можно ли его каким-либо образом устранить? Да, у меня от тревожности есть препарат, называется он Пастовид.
Пастовид. По 2 таблетки 3 раза в день я, кстати, очень рекомендую. Но это все равно для того, чтобы не принимать там препараты от тревожности. Но чем или как необходимо, какая философия или какая психология самой тревожности, в чем обычно заключается проблема? Проблема тревожности заключается в претензиях тех людей, которые находятся рядом с этим человеком и, собственно говоря, самим человеком. Обычно эта тревожность является следствием претензий. То есть человек вынужден быть там, хорошо учиться, вынужден там, правильно поступать, вынужден во всем отчитываться перед мамой. И это говорит о том, что это достаточно тяжелые отношения, где у ребенка или от ребенка многого требуют. Требуют отчитаться, требуют говорить, требуют там хорошо вести, требуют убирать за собой, требуют. Или ребенок сам по себе требует выглядеть хорошо, требует еще что-то. Это все приводит к ощущениям, что он находится на бочке с взрывоопасной смесью, где невыполнение требований приводит к тому, что появляется тревожность. То есть ребенок начинает анализировать и думает, вот я плохо выступлю, плохо скажу, плохо, там, я не нравлюсь, и я должна. Знаете, как живет ребенок? Он живет так, он должен есть, должен спать, должен учиться, должен ложиться, должен. И все, большинство детей, 80%, если они не пофигисты, если они не пофигисты, не троечники, вообще всех имели в виду, здоровые психические, то все остальные, вот можете поставить прямо вот так. Отличник, ботаник, психически больной человек. Почему? Потому что это сформировалось на фоне того, что он должен. Самые несчастные люди — это люди, живущие с родителями, которым они должны. То есть постоянно претензии с утра до ночи, не так одела, должна выглядеть, должна быть, к мальчикам должна, с мальчиками не должна, и вот эти долги, вот так, и там вечные претензии, ты так не жила, и все это, и там не только пролактин будет, там все будет повышаться. А в дальнейшем они становятся психически больными. Пройдет там 10 лет, каждый день звонки маме по телефону с отчетом, что сделала, что не сделала. Как можно вылечить такого ребенка? Сядьте возле кровати, положите руку свою ему на бедро и скажите: я во всем тобой восхищаюсь. Кому ты не нравишься, у того нет вкуса. Если ты плохо учишься, тоже в этом ничего страшного нет. Получится учиться, да. Главное, чтобы ты человеком была хорошим. Ни за что не переживай. Мы твоя поддержка. Мы всегда тебя. Мы тебя бесконечно любим. Мы к тебе бесконечно тепло относимся. Ты не должна ничего. Мы тебя любой любим всегда. Любим за то, что ты болеешь, и любим за то, что не болеешь, любим за... Ты хорошая для нас, ты самая красивая, ты самая родная, ты самая необходимая, ты самая нужная. У вас есть сейчас проблемы с засыпанием? Представьте, будто перед вами находятся те люди, которые всю жизнь заставляли вас страдать. Ваш муж, там, ваша мама, там, отец. И представьте, будто они эти слова говорят по очереди. Сначала там папа или мама говорит: ты не должна мне ничего, ты все, что я хотела, ты меня полностью удовлетворила в жизни. Спасибо тебе, дочка моя любимая, за то, что ты родилась, ты нам столько всего дала, и ничем нам не обязана, ничем не должна, ты полностью реализовала наши желания и мечты, ты идеальная мама, идеальная дочка, идеальная там умница, идеальная такая, идеальная для соседей, идеальная для этих, идеальная для мальчиков, идеальная мужу, идеальная в постели, идеальная, а если толстая, у кого нет вкуса, пусть не обращают внимания, любимая, если кому-либо не нравлюсь, то пусть и не смотрят, я найду то, который буду любить. Вот это состояние, оно психологически проблемное. Чтобы не... И после этого, если так сделать, 3 раза сделайте, спать начнете. Уже в большинстве своем бессонница не является бессонницей. Заболевания бессонница не бывает. Это все тревожный синдром. Синдром тревоги. Поэтому его можно либо успокоить, либо наоборот дать человеку силы.
Претензия, претензия, претензия у человека, тревога, тревога, потому что я обязан, я должен, я обязан стонать, я обязан не есть, я обязан делать, я обязан всем нравиться, обязан, а если соседи посмотрят, а если там это, а если они так высунут, да весь мир в труху вообще, завтра умрете. Но нет, психика, она уже этого не хочет. У меня препарат от тревожности называется Поставит. Очень рекомендую, великолепный. Надеюсь, вам это было интересно. Ну и ребенку Поставит давайте. Давайте сонник перед сном еще, пусть спит. Это тоже и магний. Не торопитесь давать седативные продукты, потому что это ухудшит состояние. Вот после этого только ее пролактин сможет прийти в норму. До этого момента это все связано с реакцией ее психической, к сожалению. Знаете, вы будете лечить, и это лечение никогда не может закончиться. А вот если провести вот такую коррекцию, то заметно и станет лучше. Татьяна Вернер. Здравствуйте, Андрей Андреевич. 2.08. Сын, 38 лет. Переноска. Может, неправильный перевод. Врачи утверждают интоксикация. 2.07. 38 лет. Интоксикация токсического генеза, токсический синдром, бульбарный синдром. По всем признакам был инсульт. Может быть, да. Очень тяжелый генез. Ну, по всем признакам был или не был, это не имеет значения. Есть у нас МРТ, который 100% может произвести диагноз самого заболевания. И в случае, если заболевание есть, и это был инсульт, то необходимо определить геморрагический или ишемический. И в первом случае, или во втором, если ишемический, необходимо давать таурин, необходимо давать гинкобилоба, таурин, необходимо давать препарат СОБА, кверцетин. В случае, если геморрагически, необходимо принимать здоровые сосуды, децепин, антипаразин. Еще раз хочу сказать, что данные препараты не являются медицинскими препаратами. Они сделаны из экстрактов растений, которые соединены в виде рецепта и которые я продаю в виде своих экологически чистых, уникальных экопродуктов или фитоэкопродуктов. Поэтому в случае, если вы смотрите где-либо данный вебинар и у вас появилось желание записать препараты и завтра найти их в аптеке, то вы, к сожалению, в аптеке их не найдете, потому что препараты можно приобрести исключительно на моем сайте. Поэтому вот так. Тамара Матвієва. Вітаю, Андрій Андрійович, поважаю вашу цінну роботу. Холестеринові бляшки на повіках, як лікувати? Чи можна придбати без хірургічного втручання? Вся проблема заключается в том, что мало спите. И мало спите приводит к тому, что в дальнейшем появляются вот такие холестериновые бляшки. Можно ли чем-то убрать? Еще ни разу не видел такого человека, который мог бы убрать какими-либо какими-либо путями, кроме как оперативно. К сожалению, таких методов я не знаю и никогда в жизни никому в этом случае не помог. Хотел бы, хотя случаи были, когда люди смазывали вот эти бляшки, смазывали мазью АСД 2 фракция. Вот брали АСД 2 фракция. Была женщина, которая говорила, что помогло ей изотон. Мой бальзам такой изотоновый, вот она им тоже смазывала. Не знаю, как по мне, то и в первом и втором случае они приходили после этого. Возможно, они это видели, но как по мне, то эффект был не очень ярко выражен. Мипух. Помогите, подскажите, продавать квартиру или нет, как поступить. Показывают, не нужно. Киданутые, не знаю, обманут, дешево продадите, денег не останется и квартиру потеряете. Зачем оно вам надо? Я, Наталія, маю доньку 14 років, у неї на нозі збільшились вени, варикоз породу. Болить уже нога, як можна вилікувати це в такому ранньому віці. В мене в компанії є розроблений препарат екстракт кінського каштану.
можно его попринимать. Кверцетин, рутин, экстракт каштана. По 2 таблетки 2 раза в день. Также смазывать поверхность вены препаратом, который называется вариковазиновая мазь. Также разгрузить эти вены можно, если принимать еще витамин К2. Также хочу сказать, что очень часто застой желчи приводит к тому, что появляется воспаление вен. И устранение застоя можно сделать, применяя препарат просто обычный бетулин по 1 таблетке 2 раза в день. Обычный бетулин — это средство и от камней, и от цирроза, и от застоя желчи, ну и от проблемных вен тоже. Очень много людей писало мне: Андрей Андреевич, спасибо за то, что назначали бетулин, потому что решила восстановить печень, а в итоге избавилась от проблем вен. И мне это очень помогло. Вот, пожалуйста. Доброго дня, шановний Андрій Андрійович. Скажіть, чи можна покращити стан здоров'я після 2 інсультів? Також дякую вам за всі поради, вони працюють на всі 100%. Так, можно попринимать кверцетин, децепин. А вообще, очень при инсульте хорошо пить медовую воду. Когда-то у нас в Украине был такой мальфарный чай, я с этим человеком разговаривал, и он говорил, что после инсульта помогает ревень, то есть необходимо его заваривать водой, скоро, кстати, препарат будет. Дальше уксус яблочный, если его пить с медом, и он говорил, 1 столовая ложка яблочного уксуса на стакан воды, 1 чайная ложка меда. Разболтать и с уксусом утром и без уксуса вечером, то есть медовая вода на ночь и медовая вода с уксусом утром. Он говорил, принимать на протяжении 1-2 месяцев при инсульте перенесенном очень улучшает общее состояние. И еще говорил, если есть парезы, то на протяжении дня съедать не менее 6 чайных ложек меда цветочного. И еще цветочная пыльца и цветочная перга в случае, если не было повышенного артериального давления. И говорил, что это очень эффективно. Не знаю, у него было очень много последователей. Могу сказать, что, видимо, он таким образом помогал. Да, действительно, уксус с медом может помочь при перенесенном вот таком инсульте. Помогите, пожалуйста, у меня никогда не было проблем с потливостью ног, а сейчас прямо в волдыре от вспотевания, ходить тяжело. Что это может быть? Это может быть у вас, называется гипергидроз. Это гипергидроз. И это частое явление. Чем убрать? Возьмите обычную перекись водорода и натирайте ноги перекисью водорода. Начнете так делать, ноги перестанут потеть. Проверено. Потом мне спасибо скажете. Также натирайте перекисью водорода, а ноги можно... утром начинайте каждое утро под холодным душем. Залазите в ванну, сцепливаете зубы и поливаете особенно область поясницы и ягодиц. Именно вот эту область поясницы и ягодиц. Это тоже очень эффективно. Успокоит, кстати. В моей компании есть препарат гипергидрозин. Лариса Луговая, мне 61, живу в Польше, Харьков в обстрелах. Здесь проучилась, получила диплом массажиста. Не могу найти работу. У меня будет работа. Массажистом может и нет. Очень большой возраст, а не хотят взрослым массажистом. Это нужно искать своих, каких-то знакомых. Вам необходимо бороться или не бороться, а развивать свою коммуникацию. Вы не коммуникабельный человек. Для того, чтобы что-либо кому-то предлагать, необходимо предлагать. И необходимо, чтобы о вас знали. Делайте выходы в ТикТоке, заведите Инстаграм, Фейсбук группу, там, допустим, там, массаж в Видане, где там выходите с трансляциями или разговариваете о том, что вы делаете массажи, какие вы умеете, что у вас есть документы. Можете это делать на польском языке или на русском, или на украинской мове. То есть как вам там скажется, ну или где вы находитесь, в Гдыне, в Праге. И таким только образом, ваша проблема не в том, что вы на работу должны устроиться, вам нужны клиенты.
А клиенты к вам могут прийти в случае, если о вас будет кто-то знать. Таким образом, я и сделал вывод, что, скорее всего, основная ваша проблема это не в том, что вы не можете на работу устроиться, а в том, что вы не умеете коммуницировать с этим обществом. Вам необходима коммуникация, искать людей, которые будут о вас знать. Сейчас, слава богу, есть социальные сети, где можно коммуницировать. Вот вы же меня не знали, но в Ютубе нашли. После этого пришли, купите у меня БАДы, полечитесь, улучшите свое состояние. Проблемы с суставами. Проблемы с суставами, конечно. Чем устранить проблему с суставами? Возьмите камфорное масло или камфорный спирт, натирайте свои суставы камфорным маслом, камфорным спиртом. Уберите алкоголь, уберите мясо. Старайтесь жить вот так хотя бы 1, 2, 3 месяца на вегетарианской диете, так, чтобы очень много было овощей. Я тоже периодически... Вообще есть опыт устранения камней в почках. Были камни в почках, 1 раз даже удаляли. 2-й раз, к моему удивлению, спустя очень короткое время камни вновь появились. И это было для меня шоком таким, потому что вел я всегда здоровый образ жизни, алкоголь я практически не употребляю, очень редко и только очень хороший, рядом с очень близкими людьми. Всю жизнь страдаю от избыточного веса, школу закончил уже полным, то есть никогда не был прямо мега худым. И я большой мужчина на самом деле, всегда страдал ожирением. И не могу сказать, что я много ем, и у меня хороший сон, я всю жизнь там стараюсь, спорт, велосипед там. И тут проблема камней в почках, вот в очередной раз, это было несколько лет назад, еще до войны. И стала проблема, нужно было что-то делать с этим всем. И я начинал принимать то, что вот вам рассказываю. Начинал принимать пепсин каждый день и начинал принимать березовый сок. То есть просто березовый сок на протяжении дня не менее 1 литра. Прямо насобирали березового сока, на Западной Украине я его купил. После этого разлил его в бутылки в холодильнике и каждый день выпивал не менее от литра там, до 2 березового сока. После этого на фоне березового сока и таблеток пепсин избавился от камней в почках. Вот вам. И при этом перешел на диету. И на протяжении нескольких месяцев была диета исключительно овощная. То есть кроме винегрета я ничего не ел. Ел винегрет, даже яйца вареные, жареные не ел. Ел винегрет, а вечером борщ. Иногда, очень редко творог и... Ну вот я люблю оладушки, мне жена утром делала оладушки, творожники такие, не знаю. Вареники делала мне любимая теща с капустой, ел еще вареники с капустой. Ну такая пища была максимально приближенная к вегетарианской и максимально к овощной. Но основное блюдо было основное блюдо это был винегрет. То есть винегрет ел, березовый сок пил и пил пепсин свой. И избавился. Поэтому вот, пожалуйста, похудел при этом еще. У мамы цукровый диабет 2 типа, але еще без инсулина. При сахарном диабете 2 типа инсулин не назначают. Дело в том, что очень часто при сахарном диабете 2 типа инсулин повышен. Поэтому если у нее проверить инсулин, он будет выше нормы. Этим и отличается сахарный диабет 2 типа. При сахарном диабете 2 типа инсулин повышается, а при сахарном диабете 1 типа инсулин исчезает. То есть он уменьшается. При этом и при 2 типе сахарного диабета глюкоза может расти, но очень часто при сахарном диабете 2 типа не растет. Обычно это связано с синдромом раздраженного кишечника. И как раз необходимо начинать лечение с применения препаратов восстановления этого ЖКТ. Это препараты, о которых я сегодня говорил. Силокс, сорбент. Это жидкая глина, сорбент, тоже его принимать. Жидкая глина прям на 1 место. Силокс, жидкая глина по чайной ложке можно принимать, запивая водой. И 3 это принимать гликоцитрохромин спрей для рта. Далее обязательно пепсин, вот обязательно, по 2 таблетки 3 раза в день. Панкрисорб, тоже по 2 таблетки 3 раза в день. Глюконорм, по 2 таблетки 3 раза в день. И это может на протяжении где-то месяца 3, наверное, устранить данную проблему. Сахарный диабет 2 типа, он связан с тем, что у человека не происходит усваивание жидкости. Почему-то происходит, почему? Диарея постоянно жидкий стул.
и организм начинает голодать. Вроде и воды много, а она вся выходит. И все, организм как высыхает. И для того, чтобы вода усваивалась, необходимо чуть-чуть меньше сладкого. Сладкое задерживает в организме жидкость, а соленое, как ни странно, убирает жидкость. Поэтому утро начинать с соленого что-нибудь, вот для вашей мамы это прямо важно. Утро начинай там с кусочка соленой рыбы, на протяжении дня что-нибудь солененькое. Но и обязательно то, что будет убирать вот этот синдром раздражения и восстанавливать микрофлору. Восстанавливать микрофлору поможет пепсин для поджелудочной железы, панкресорб для ферментативной деятельности, лизоцим и два сорбента. Это каолин, сорбент жидкий, и силокс в таблетках, а можно и в виде антитокс драй. Это такой препарат тоже, только силокс в таблетках. Лучше силокс, потому что силокс это не антитокс, он более такой активный и более мощно выраженный. Ветер и Лена. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Как мне бросить курить? Подскажите, пожалуйста, 1000 благодарностей. Берете сигарету, не зажигайте ее, делаете 3 затяжку и как будто потушили. Походили немножко, снова как будто сделали 3 затяжки и снова потушили. Сделайте так на протяжении дня больше 10 раз. Не бросайте курить, ничего не делайте. Будете так месяц делать, бросите курить. Как избавиться от сосудистой сеточки на ногах? Сосудистая сеточка есть диагноз. Называется этот диагноз дефицит витамина К2. Если сейчас написать в интернете, как проявляется дефицит витамина К2. Как проявляется дефицит витамина К2. Симптомы дефицита витамина К2. Кровоточивость, чувствительность десен, утомляемость, упадок сил, болезненные менструации, у женщин нарушение работы кишечника, ухудшение состояния кожи, сосудистые сеточки. Появление синяков даже от незначительных ударов, кровотечение из носа, боли в суставах и долго не заживающие раны и ссадины. Поэтому видите, насколько важно применение витамина К2. А очень часто именно этот витамин и есть такой проблемой. Алла Джой. Как нам быть? Мы живем в Крыму. Никак. Никак. Крым сейчас временно Российская Федерация. Вот когда станет Украиной, приедете ко мне, я вас обниму и поцелую. Сам приеду в Крым, у меня там близкие живут, все родные. Я очень страдаю от того, что я не могу посетить сейчас свою взрослую маму. Хотим купить талисманы? Ничего, никаких вариантов. Аллергия, бобы и прочее мясо, рыба, только дорого, без глютена. Как? Мясо есть глютен. Не понял, что вы спросили. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Если выделяется много слюны, что это может быть? Если выделяется много слюны, это может быть проблемами мозга. Это может быть воспаление. Это может быть еще и проявление герпеса. Но это может быть еще и проблема развивающихся заболеваний Паркинсона, Альцгеймера, а также шизофрении. Существуют некоторые виды шизофрении, которые могут, и слабоумие может быть тоже. Это все могут быть заболевания психиатрического толка. К психиатру нужно обратиться. Лиордан. Кордицепс как антибиотик рулит, но и почки пром. Ничего не понятно, конечно. Добрый вечер. У мужа проблемы с поджелудочной, боли от напрягаемости, даже при ходьбе быстрые боли в поджелудочной. Принимайте мой панкресорб. Скажет спасибо. За 1-2 недели уберет боли в поджелудочной. Вообще очень хорошо помогает маточное молочко. Купите маточное или трутневое молочко. У меня такой препарат есть. Маточное молочко из настоящего маточного молочка. Пусть принимает по 2 таблетки 3 раза в день, избавится.
Моей дочери поставили диагноз адено, миоз матки с мультифолликулярным яичником. Посоветуйте, чем можно помочь. Запомните, препарат называется, первое, не голодать. В случае, если продолжит голодать, не вылечите миому. Вообще у женщин проблема миомы — это проблема голодания. Пусть что рассказывает, я не голодаю и так далее, нет. Мультифолликулярные кисты на яичниках есть следствие переживаний, и миома есть следствие голоданий. Поэтому я вам могу сказать, что если есть миома, то есть 100% узлы в щитовидке. Что необходимо делать? Принимать калий, йодид в большой дозировке по одной таблетке 2 раза в день. Второй препарат Миомакс. Третий Пракмарти. Четвертый Альбикан. И пятый называется женское здоровье. И это не все. Для того, чтобы кисты исчезли, хорошо утром холодный душ, а ставить вагинально, вводить вагинально, называется мазь у меня эндометрикс. А утром спринцеваться на 1 стакан теплой воды, не горячей, по 2 капли аромамасел, аниса, жасмина и чайного дерева. Аниса, нероли, жасмина, чайного дерева. Можно любое из них, не принципиально. Можно просто чайного дерева. Пракмарти, женское здоровье, Миомакс, Альбикан. Ложить перед сном на 10-30 минут салфетку, смоченную уксусом, на низ живота. Тоже помогает. Промывает почки кардицепс. Да, хорошо, что сказали, я не знал. Заболевание крови, истинная полицитемия, как помочь. А давайте на сегодня закончим уже данный вебинар, потому что мне мой руководитель, который здесь находится сейчас, ладно, я сам себе руководитель, ладно, не так. Тот человек, который говорит, какие необходимо проводить вебинары, говорит мне сейчас, что пора закончить. Потому что вебинары больше 1 часа 15 минут, они не смотрятся людьми, и это понижает рейтинг моего канала. Именно поэтому убеждают меня, что нужно делать такие вебинары короче в 3 раза, а мне не интересно, потому что вы задаете вопросы, а мне приходится на них отвечать. Но это исправимо. Если вы будете писать комментарии не здесь в чате, а после того, когда закончится данный семинар, то это даст возможность этому видео ранжироваться и поможет каналу увеличить просмотры. Напишите свои комментарии и напишите мне обязательно либо свой номер Telegram, либо свой никнейм где-нибудь в социальной сети, если вы хотите получить от меня какой-то ответ. Вот вы написали «Истинная полицитемия», и я знаю, каким образом вам можно помогать. Но как мне с вами связаться, я, к сожалению, не знаю. А вы можете написать, и я после этого посмотрю и вам отпишусь. Хорошо? Я желаю вам здоровья, здоровым быть легко. Надеюсь, мои рецепты вам помогут, и надеюсь, это улучшит ваше здоровье.